Достойный мужчина, достойный. Привет. Здравствуйте. Спасибо. А вы откуда? Если это воспринимать как комплимент. Ну, родом? мне кажется, что, ну, знаете, не пропитое лицо, э, ну, то есть вполне себе достойный мужчина, очевидно. У нас алкашей, как собак нерезанных в стране. А тут сейчас рулетки один на другом сидят. Может быть, да. И метлой погоняют. А вот сам откуда родом? Родом с Одессы. Одессы? Угу. Так это же Украина. У вас написано Россия. Я не знаю, я ничего не писал лично. А как так получилось? Вы сейчас в Одессе? Нет. А где вы сейчас? В Америке. А написано Россия. Неужели мы захватили Америку? Вас... Не, я вас просто в заблуждение завел. Так я вас тоже. А, Серьезно вы знаете, Перестань. чей это шаврон? Вообще не, не разбираюсь. Это 101-я десантно воздушно-десантная дивизия армии США. Угу. Десантировались куда-то? Нет. Или просто это просто рыбацкий, рыбацкая куртка, продавалась с американским шавроном. На секонд-хенде? Ну, примерно так, да. Примерно так и понял. продавалась с американским шевроном Четко. Сохраните на всякий случай, может понадобиться. Конечно. Конечно, понадобится. В России, естественно. Буду встречать вас с флагом американским. Обязательно. Не, нас-то встречать? Я паспорт не имею, короче. Я так чисто Ну, вас одесситов я да. имею в виду. Я все... А что с американским флагом тогда, если нас одесситов? Ну хорошо с украинским. Читовый, в американской кухне. как ваши украинцы солдаты, они же много э, оружия. Э... Вообще не видел ни одного солдата украинского. Не знаю, что такое война, не поддерживаю, не общаюсь на эту тему. В смысле, вы не знаете, что такое война, вы не знаете, что происходит у вас в городе, в Одессе? Я знаю, что ракеты прилетают лично с солдатами. Я не сражался вот так один на один. Ракеты видел, падали дома. Да. Ну и это не война, по-вашему, да? Не, ну вы сейчас говорите конкретно за одежду солдата. Я не видел ни разу. Я говорю, что ваша страна, Соединенные Штаты, помогает mm -hmm. Украине и оружием, и обмонтированием. Да, yeah. но до этого у нас был разговор о том, как вы будете нас встречать в каком прикиде. Так я же говорю, поэтому с американским с американским флагом, с украинским флагом, мы в американской куртке. Как ваши военные? Я же сказал, что я этого вообще не знаю, как наши военные. Я выехал из-за этого. А, вы не хотели я защищать хочу. родину, да? Да. Не любите родину. Не люблю правительство. Родину люблю. Хорошая страна, достойная страна. Не люблю правительство. А зачем же вы его выбирали, если вы его не любите? Я не выбирал, когда его А выбирали. почему же вы его не выбирали? Я же вам ответил сразу. Потому что молодой были? Вам в 19 да. году было 18 лет? Где-то так, плюс-минус. Так у да. вас и сейчас бы в армию не взяли, вам сейчас 23? Это мне надо поверить вам на слово и поехать попробовать или как? Нет, это законы ваши, я их знаю. Да. Понятно. А кто а ж по, вас... спидел, а кто ж... А кто ж по вашему будет защищать Родину? Не знаю, те, кому там Родина что-то дала по приводке, А вы считаете, я... что Родину надо защищать только когда она что-то дала? Да не патриоты яркие, если есть. А, есть не яркие патриоты, а есть яркие. Ну вот, допустим, какому-нибудь деду из Одессы надо пойти защищать. Короче, я вам сразу свои границы обозначил, что по политику я не общаюсь. Вы дальше пытаетесь меня подтянуть на эту тему, я же не поведусь. Я буду отвечать так, как мне удобно. Так я и хочу услышать ну, сказать... от вас, как вам удобно. Я же не хочу услышать от вас э, какую-нибудь пропаганду. Сказал, я хочу. политические не мне обсуждать. То есть Своё вы... мнение высказал. Я не поддерживаю политику, я не буду защищать этих. А, Все. Знаете, когда-то в, в одной из древних империй, то ли в Греции, то ли в Риме, как называли людей, которые политиками интересуются, никогда не слышали? Не а слышали когда-нибудь о произведении Федора Михайловича Достоевского идиот? Тоже не слышали, да? Понятно. Ну что ж, я пожелаю вам не возвращаться к вам в Одессу лучше никогда. В Одессу я никогда не вернусь. Никогда в Одессу, нет. может, заеду, в Одессу. И в никогда... Одессу, и в Одессу не надо вам никуда возвращаться. Сидите. Это, кстати, к вашей грамотности. Сидите, да, сидите там. Я из Белгорода. По поводу моей грамотности не вам бы судить. Вы политика не интересует? я От, понял, вы просто, просто вы только сказать? что задали наводящие вопросы, чтобы понять какой я тип личности и потом начали умирать. Да, я понял, какой тип личности. Я же вас, пожелания. я же вас не осуждаю. Я Подождите, я же вас не осуждаю. Я просто, и я, не я просто Это вам поскольку. рекомендую не возвращаться ни в Одессу, ни в Одессу. Ну просто я рекомендую правильно произносить название города Это все. А на каком языке надо правильно произносить название города? На украинском или на русском? Вы на каком сейчас общаетесь? На русском. Тогда Одесса на русском, на украинском Одесса. Ну такая, почему я не могу назвать город на языке страны, в котором он находится? Так вы не, не через О сказали первую не через от, О, а я, я сказал Одесса. Как по русски Одесса, по русски Одесса, так и по украински Одесса. Видите, вот в чем причина была. Никакой причины нет. Есть буква О, она что в русском О, что в украинском О. Да. Только вы забываете ее менять, когда на украинский начинаете. Ну, наверное, наверное, наверное. А скажите, пожалуйста, я, я, я не политический вопрос задам, а какое у вас образование? среднее морское среднее морское mm -hmm. А как вы успели получить среднее морское образование до 22 года если вам в девятнадцатом году было 18 лет А что вас смутило конкретно надо говорить что если по-русски разговариваю не я говорю что вас смутило конкретно. ничего и не шо надо говорить что ну, мы же уже цепляемся. Я же не на русском мы же... разговариваю, вы я на, русском разговариваю на, разговариваете. на суржике украинском. Нет никакого Суржика, нет такого языка. Суржика. Но это ваше понимание. Давайте я буду говорить. Есть, так как я говорю, есть вы понимание. Ну, вы же меня стали поправлять. Почему вы считаете, что я не могу вас поправить? Вы же... Потому что вы сказали, что вы разговариваете на русском, а я на русском не разговариваю. А на каком мы с вами языке разговариваем? Суржик для меня это суджик. Серьезно? Я могу употребить. Да, я могу потребить шоу. Ну хорошо, считайте, что а? я с вами тоже на суржике разговариваю, потому что я живу Все, в 40 километрах от границы с Украиной, и здесь у нас тоже. Все, бал... поехали. Вы просто сами ответили на мой вопрос, на каком языке вы разговариваете? Я вас спросил. Что, теперь, да? Я вас спросил, да. Да, теперь б. вы Теперь вы тоже разговариваете на сужнике. Нет, я разговариваю на русском не языке. Не а, не теперь а теперь скажите мне, пожалуйста. Вы же только что сказали. <свят> Блин, вы еще Это, вы хотите, чтобы я на дядь Это дядь вы, вы хотите, чтобы я на разговаривал? Это вы хотите, чтобы я на да разговаривал? А разговариваю с вами на русском языке. что вы живете 40 километров. Кстати, я могу говорить с вами и на украинском языке. Но боюсь, что вы меня не поймете. Я пойму, вряд ли. Абсолютно. Да, конечно. ну тогда что ж, переведите меня на русский язык или на суржик. Э, Следующая... Подождите, я переводчиком буду или вы будете разговаривать на украинском? Ну, вы сказали, что вы поймете все. Да, вы сказали, что вы, да, вы, сказали, что вы будете разговаривать. Тогда давайте вы будете... А вы со будете со мной на каком языке разговаривать? Я буду отвечать на котором мне удобно. Вы же захотели на украинском. А, вот так. Вы вот. будете, главное, понимать, что я... В этом. Uh -huh, uh -huh. Ловлю ваши мысли, понимаю. Да, как да, как да, вы, да. Я боюсь, что вы не ловите мои мысли, потому что если бы вы ловили мои мысли, вы, вы... не боитесь. Вы... Нет, Боясь я все-таки не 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 боюсь. Я боюсь, что если бы вы ловили мои мысли, вы бы давно уже переключились, потому что я испытываю к вам э, крайний негатив, хотя разговор, наш, начался вполне себе положительно и э, мне казалось, что вы человек позитивный. А мне же так. Да, я понимаю, что вам все равно. Вам, это вам, все не равно великий, не, вам все равно не только э, да. на страну свою, не, и на народ свой, вам все равно на все. Mm -hmm. Вам не наплевать только на одну субстанцию. Понял, на, вы этой на, планете. На, на вас. Ничего. Я вас видеть-то не очень хочу. Поэтому я, пожалуй, пойду дальше, а вы идите на фото. огивное o reino